И всем привет, ребята, Никита Класс. И сегодня с вами, как всегда, Никита, Егор и больше никого. И сегодня мы отправимся в кругосветное путешествие. Ну что, начинаем. Вот наш корабль летовый. Ну что, начинаем. Егор, садись. Так, ребята, у нас есть вот такая вот штука, чтобы гребсти. Ну что, начинаем. Все, Егор, греби. Все, мы отправляемся в наше путешествие. Да. Ну что, ребята, так вот. Блин, волны начинаются. Ребята, все, больше волн нету. Ну что, ребята, знаете, зачем мы отправились в кругосветное путешествие? Чтобы нас занесли в книгу рекордов. Потому что мы хотим быть популярными. Так, ну что, ребят, сейчас мы покажем обзор на еду. Вот соленые палочки тут, печеньки, еще одни печеньки и конфеты. Ну что, Егор, останавливайся. Стоп, машина. Так, ребята, ну что, по курсу вроде ничего нет. Вот, смотрите, какой у нас вид хороший. Так, ребята, ну что, у нас есть вот такой вот крюк, чтобы ловить что-то. Ну, я даже не знаю, то что-то есть. Так, ну ладно, я сейчас что-то словлю. Да, это может получится. Блин, ребята, извините, у нас подставки для телефона нет. Мы все-таки в кругосветное путешествие собрались. Это вам не шутки. Егор, да, подержи. Егор будет сейчас оператором. Вот. Это отбывает. Егор, вот сюда вот снимай. Так, о, там что-то есть. Блин. Егор. Так. Ладно, сейчас возьму. Ребята, если что, удачи. Ключ. Ребята, я нашел апельсинку. В море? Как-то странно. Ну ладно. Егор, поехали дальше. Нет, поехали дальше. Ой, блин, наш крюк, ребята. О нет, наш крюк. Егор спас наш крюк. Ну все, поехали. Так, ребята, ничего пока не видно. Вот, смотрите, пока ничего не видно. Сколько мы будем на корабле? Егор, пока не доберемся до суши. Да, океан большой. Да, я думаю, что мы его будем пересекать 3 дня. Ну, это, наверное, очень мало. Наверное, где-то 21. Ребята, блин, тут же могут быть акулы. Надеюсь, что мы их не повстречаем. Ну, хотя, можно и для контента акулы. Так, пока вроде ничего нету. Ребята, что-то нашел. Так, Егор, стоп, машина. Так, ребята, вот там вот что-то. Да, что-то вижу. О, да, видно вам. Вот, смотрите. Что есть? Ну что, ребята, удачи. Ребята, так, фух. Я что-то нашел. Какая-то коробочка и камушки. Так, так, ребята. Так. Егор, ну что мы... Ой, ребята, я вижу кое-что. Я нашел штуку, чтобы можно положить. Ну что, ребята, это вот такие вот камушки. Не знаю, как их открыть. Это холодильник! Какой холодильник? Ну, это какие-то камушки. Я не знаю вообще, что это. Я вспомнил, это конги-шмори, конги-хори. Как их называется? Конги-нори. Блин, голова моя. Так, ребят, ну, короче, это такие камушки из сериала, где нужно их кидать. Это иглоколвала. Это вообще не так называется. Это называется конги-нори. Ну что, зачем они нам вообще? Не знаю, может, будем проявлять свою меткость. Вот есть это, вот есть камушек. Будем издалека кидать камушек в эту коробочку.
что сделал. Так, ну что, ребята, мы снимем обязательно вторую часть, потому что мы уже очень много длимся. Ролик длится. Ну что, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, колокольчик, комментарии, ждите вторую часть. Всем пока-пока!